28 березня депутати міської ради зібралися на чергове засідання 59-ї сесії. На порядку денному близько 60 питань, що стосуються практично всіх сфер життєдіяльності міста. Перші міські обранці розглянули питання внесення змін до міського бюджету. Так в рішенні унесені змін в міський бюджет на 2013 рік були прийняті рішення по финансированию спортивных сооружений города Северодонецка, больниц города, детских дошкольных учреждений, внешкольных учреждений, территориального центра социальной защиты населения, библиотек, музеев городского дворца культуры и перечисление данным объектам городской инфраструктуры денежных средств на оплату коммунальных услуг, на оплату за потребленную электроэнергию, на оплату за продукты питания и за питание детей, которые обучаются. И воспитываются в данных школах, детской дошкольных учреждении и так далее. Но что удивительного, как всегда, данный проект решения не поддержали наши оппозиционные так называемые фракции в Североденском городском совете. Это Коммунистическая партия, а также представители БЮД, которые находятся в нашем Североденском городском совете. К счастью, большинство депутатов в городском совете, как я уже говорил, это депутаты от партии региона, которые понимают важность данного решения и важность финансирования тех программ и тех затрат, куда направляются эти деньги. Но, к сожалению, наши политические оппоненты, коммунисты и бутовцы против того, чтобы финансировались жизненно важные направления жизнедеятельности города Северодонецка. Еще одно питание финансового блока стосувалось внесения измен до специального фонда міського бюджета. В соответствии с этим решением были выделены деньги на реконструкции подъезда в городе Северодонецке, на капитальный ремонт аварийных балконов города, на приобретение газового оборудования льготной категории жителей нашего города. Это пенсионеры, ветераны войны, у которых газовое оборудование выходит из строя. Выделены были деньги на экспертное техническое обследование лифтов в нашем городе. Были выделены деньги на капитальный ремонт выносных рамок управления Отоплением. Были выделены деньги на капитальный ремонт термоизоляции коллекторов отопления и горячего водоснабжения. Также были выделены деньги на капитальный ремонт сетей внешнего освещения по улице Новикова. Были выделены деньги на капитальный ремонт жилого дома по улице. Химиков номер два, это касается утепления этого дома. Были выделены деньги на утепление дома по улице танкистов номер шесть. Были выделены деньги на реконструкцию систем внешнего освещения средней школы номер четырнадцать и средней школы номер двадцать. И, кстати, вот эти последние решения, о чем я сказал. Это были предварительные решения исполнительного комитета, и уже в соответствии с решениями исполнительного комитета данные вопросы были вынесены на рассмотрение депутатами на сессию городского совета. Также были выделены деньги на капитальный ремонт кровли в школе номер 13, на капитальный ремонт кровли в школе номер 10, капитальный ремонт кровли в школе номер 5, капитальный ремонт в школе номер 11, капитальный ремонт в школе номер 2. А также были выделены деньги на разработку проектной документации на капитальный ремонт детского дошкольного учреждения номер 43. Были выделены деньги на капитальный ремонт помещений в Дворце культуры строителей. Это наш сегодняшний городской дворец культуры. Были выделены деньги на капитальный ремонт дорог и тротуаров в городе Северодонецке. Также были выделены деньги на капитальный ремонт внешкольных учреждений образования нашего города. Керуючись законом України про місцеве самоврядування про міський електротранспорт та розглянувши відповідне звернення начальника комунального підприємства Сєвєродонецька тролейбусне управління, депутати міської ради прийняли рішення про встановлення тарифу на одноразовий проїзд у міському електротранспорті у розмірі 1 гривня 25 копійок з 15 квітня 2013 року. Абонементський білет коштуватиме 75 гривень. Затвердили на сесії комплексну міську цільову програму Турбота на 2013-2015 роки. Кілька сесійних питань стосував. Лися ходу виконання рішень попередніх засідань та внесення змін і доповнень у блоці земельних питань. Депутати затвердили проект Детальний план території у районі озера чисте у визначений законом термін. Всі рішення сесії будуть оприлюднені на офіційному сайті міської ради для детального ознайомлення.